И с вами первый раз в этом новом году поприветствовать нашего лидера, поприветствуем пастора Сандея Аделаджа. Пастор, добрый день уже. Здравствуйте, пастор Босик. С новым... Мои дела классно, хорошо. Это интересно, да, что мы с вами начинаем год, да, церковь вместе. Ну да, получается, да. Слава Богу. Но мы на службе, то есть мы не настолько в семье, как мы служим, мы на работе сейчас. Просто я привык к тому, что другие люди меня на помазание приветствуют и дают слово. Но приятно, что более близкий человек это делает сейчас. Ну да, надо уметь занимать разные роли. Есть роли жены, есть роли просто коллега, есть разные роли в жизни. И хорошо, когда вот эти границы выстроены, когда они не мешают друг другу. Так что мы ради вас видеть, и я не сомневаюсь, да, что у вас есть слово, но, наверное, тоже будет вежливо, да, с моей стороны спросить, как у вас дела? Дела? Или у прокуратора? Нет, я думал, что дела, в принципе, хорошо, но я после того, как мы послушали, и я слышал, и вы слышали слово на Новый год, которое, я не знаю, вы слышали ли все, кто нас сейчас смотрит. Если нет, то я посоветую, конечно, всем найти это видео и посмотреть, потому что слово было на Новый год 31 на 1. И это важное слово. Поэтому после этого слова мне кажется, что намного больше лучше будет не только мне, но и церкви, и всем нам в этом новом году. Я думаю, что этот Новый год будет действительно благой год. Это будет годом благости для нас. И мы увидим во многом благости Бога в нашу сторону. Поэтому вы себя хорошо чувствуете благодаря тому, что Бог дал церкви, да, такое слово. Вы... Нет, я и до того хорошо чувствовал, но это хорошо. А если еще учитывая то слово, это слово открывает для меня перспективу, открывает для меня будущее. И будущее меня еще больше вдохновляет, чтобы я еще больше себя чувствовал, чем до того, хотя до того тоже было хорошо. Хорошо, можем делать вывод, да, что вы хорошо себя чувствуете. Еще лучше, намного лучше, чем обычно. Чем обычно. Благодаря этому слову. Благодаря этому слову. Круто, интересно. Хорошо. И я понимаю и духовно, и телесно, и ментально, или пока мы говорим о духовных вещах. Нет, во всех отношениях. Есть некоторые дела, где не очень хорошо пока, но где я вижу перспективу, и с этим словом тоже вижу перспективу, что еще будет хорошо и лучше. Аминь. Праведник верой жив будет, правда? Хорошо, я думаю, что и наши братья и сестры дома ждут то, что Бог скажет через вас. Поэтому я думаю, что лучше мне сейчас замолчать, для того, чтобы вы могли поговорить. Пожалуйста, пастор. Здравствуйте, братья и сестры, будьте благословенны. Рады вас видеть. По крайней мере, вы меня видите, я вас не вижу. Но вот я действительно имею в виду то, что я сказал, что было бы неплохо нам послушать то слово, которое было. Есть видео об этом слове, и возможно, что можно даже попросить помощников, чтобы они выставили это слово на сайте и на социальные сети, Facebook и так далее, чтобы все члены могли послушать и не только сегодняшнее слово, а то слово, которое было на Новый год. Но сегодня я буду говорить не только о годе, который предстоит нам, о годе благости, благой год, но я буду говорить не об этом, я буду говорить непосредственно о месяце января. А месяц январь для нас, по Слову Божьему, мы всегда говорим в этом месяце о Боге и о Его царстве. Бог и Его царство.
Поэтому сегодня моя тема на этот счет будет звучит так. Почему важно Евангелие Царства? Почему нужно? Почему она важна? Почему именно Евангелие Царства? Почему именно о Евангелии Царства мы говорим и подчеркиваем нашей церкви по Царству Божьему? И что делает Евангелие Царства важнее, чем просто проповедовать Евангелие? Именно Евангелие. Почему важно Евангелие Царства? И я буду об этом говорить в разных сферах, в разных тональностях, в разных аспектах о Евангелии Царства. Первое, о чем я хочу говорить, это я буду так делать. Я буду задавать вопросы и тут же отвечать на них. То есть вопрос-ответ относительно этого вопроса о Царстве. Итак, каков изначальный замысел Бога вообще относительно земли? Каков изначальный замысел Бога относительно нас, земли и всего? Поймите и запомните навсегда, что у Бога, Бог, Он не хаотичный Бог. Он не какой-то беспорядочный человек, который просто делает то, что ему стукнуло в голове в данный момент. Бог очень организованный Бог. Он очень гармоничный Бог. Это Бог, который ничего не делает хаотично, ничего не делает, не продумывав. Это все изначально. Итак, если мы существуем, если Земля существует, должен быть какой-то изначальный замысел, который был у Бога. Был ли у него замысел? Да. Тогда в чем это замысел? Замысел Бога в том, чтобы продублировать небо на земле, продублировать Царство Божие, потому что земля не привечная. Привечное это небо. То есть до земли было небо. Бог был на небе, и было небо, и Бог решил продублировать то небо, которое у него, то состояние небесное, продублировать его здесь на земле. То есть у него было Царство Божие, где гармония, где мир, где радость, где справедливость, где истина, где любовь, где все. Он пожелал продублировать эту реальность неба, чтобы это было еще где-то. И для того, чтобы это было где-то, он ради этого создал землю. И потом создал все то, что мы видим, и нас, чтобы мы имели параллельное переживание на земле, как на небе. Вот изначальный замысел Бога. Теперь второй вопрос. Ну, есть от этих местописаний, могу считать Бытие, 1 глава, 27 стих. И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворил его, мужчину и женщину сотворил их. И это местописание непосредственно ответит на второй вопрос, который я сейчас задам. И второй вопрос, почему важно Евангелие Царства. И вопрос такой конкретно будет, какова изначальная цель Бога для человечества? Помните, первый вопрос был, каков замысел Бога в общем? Общий замысел – это дублировать небо, дублировать царство на земле. Потому земля и была затворена. А второй вопрос чуть отличается. Какова изначальная цель или замысел Бога теперь относительно человека? Первое было относительно всего, вообще. Почему все существует на земле? Земля, мы, все. Дублировать небо. А теперь какой же его замысел относительно человечества, нас? Вот ответ там же, в этом втором пункте. Изначальная цель Бога для человеческого – это чтобы мы, люди, каждый из нас человек, был образцом и подобием, или образом и подобием Бога на земле. То есть управлять землей, принести порядок на земле или на землю, как
tot paradoks sucesuje u nivo tam na nebe. Pomnite znaczane zadumka Boga była, żeby Земля była kopia, dublirowka неба. Но также, как на небе, где есть правитель, начальник, царь, господин, Бог, кто управляет и кто ставит там порядок на небе, также надо было, чтобы и на земле был также правитель, менеджер, господин, владыка, царь, Господь, кто управляет и кто ставит порядок здесь на земле. Представьте себе, если бы не было бы человека, не было бы ни жизни, не было бы. Ну, жизнь какие-то были животные и так далее, но не было такой же порядок. Города не было бы, но с улиц не было бы, театр не было бы, но кинотеатр, телевизор, ну, техники и так далее. Нужен быть человек, вокруг кого вся эта жизнь на земле должна была вратиться. Вот. И поэтому точно так же, как вокруг Бога на небе, но вся жизнь на небе, также здесь на земле, вся жизнь на земле должна быть вокруг человечества. Так что наши роли здесь на земле должны быть параллельно роли Бога на небе. Бог там ставит порядок, управляет всеми, и так, потому и был создан человек, чтобы он тоже управлял всеми на земле. Так что мы таким образом служим и являемся продолжением или образом, или подобием. Подобие – это как, типа как кто-то. Подобие Бога на земле. Образ – это как копия. Копия Бога, его функции, его ответственности, его обязанности. То, как он справляется с этим всем на небе, так он и нас призывает, чтобы мы здесь на земле управляли землей и ради него. Так что каждый из нас имеет какую-то ответственность. Какая бы ни была наше призвание, наше место, где бы мы не находили себя, мы в ответе перед Богом за что-то здесь на земле. Кто-то уборщиком надо быть, кому-то надо быть инженером, кому-то надо быть техником, кому-то надо быть мамой, кому-то надо быть отцом. Но мы перед Богом в ответе за какой-то кусок земли. Куда мы должны нести порядок и где мы должны править и ставить Божий порядок, как Бог это делает на небе. Итак, небо, земля – это дублировка, копия неба, а человек – это копия Бога, или продолжение Бога, или дупликация Бога. Третий вопрос. Вот почему мы должны проповедовать о Евангелии Царства постоянно. Царство – это значит, мы сосредотачиваем внимание, вся наша жизнь на то, что Бог хочет от нас на земле. Третий. Может быть, даже до этого давайте сначала местописание прочтем. Матфея 25, 34. Тогда скажет царь тем, которые по правую сторону его: придите, благословение Отца моего, наследуйте царство, уготовленное вам от создания мира. Видите, это было изначальное замысел Бога. От создания мира Он приготовил царство. Говорит, наследуйте царство. То есть вся его замысел, весь его замысел всегда вокруг царства. Бог всегда хочет царства. Бог всегда желает царства. Царство на небе и царство на земле. Поэтому царство Божье на земле – это его промысел, это его план, это его желание. Поэтому он хочет, чтобы мы наследовали это царство здесь на земле. Третий пункт. Какова цель церкви? Для чего тогда церковь существует? Тут более расширенный ответ. Церковь существует для того, чтобы восстанавливать Царство Божие на земле. Ну, почему восстановить? Вам, наверное, понятно, потому что были Адам и Ева, которые загрешили, но порвано было отношение с Богом. Царство Божие покинуло землю, отошла, и Иисус принес это царство заново, и теперь создал структуру, организацию, церковь, которая должна восстановить то потерянное царство Адамом,
состояние неба, которое было на земле при Адаме. Церковь призвана восстановить это состояние неба на земле, как в Эдемском саду, как здесь было до грехопадения Адама. Второе. Церковь призвана восстановить то, что потерял Адам. А прежде всего то, что потерял Адам, это взаимоотношения. Адам потерял взаимоотношения между человеком и Отцом Небесным, между человеком и небом. Вот церковь прежде всего здесь, чтобы делать все, чтобы помочь всем людям возобновить и восстанавливать свои отношения с своим Небесным Отцом. Следующее. Церковь также здесь существует, чтобы воссоединить людей с Богом, небо и землю воссоединить, чтобы люди на земле стали жить по принципам и ценности неба. Следующее. Церковь здесь существует, чтобы учить Царство Божие земле, или учить принципы Царства Божия, приносить Царство Божие или принципы Царства Божьего на землю, чтобы порядок, который царствует на небе, порядок, который существует на небе, принести их на землю. Церковь необходимо также обучать людей преобразовывать землю, не только ходить в церковь или быть самому верующим, но брать ответственность за землю, за беспорядок на земле, за неустройство на земле и за все, что не как на небе, что не соответствует небу, чтобы его возобновить, взять ответственность и порядок принести там, чтобы все было похоже на небе. То есть церковь не просто должна убежать с земли на небо, наоборот, возобновить и воссоздать небо здесь на земле, как изначально это было задумано. Хорошо, следующий пункт, четвертый пункт. Ну, я думаю, что, может быть, мы еще будем вопросы ответить, да? Да. Тогда я на этом я, наверное, на этом остановлю, чтобы мы могли вопросы и ответы получать. Спасибо вам большое, пастор. Спасибо за тему, почему нужно Евангелие Царства на земле. Вот. Хорошо, я пока буду тогда говорить о том, что есть эта тема, оно намного больше, чем я говорил, почему нужна Евангелие Царства на земле, почему она важна, и почему важно сосредотачивать внимание и все наши акцент нашей проповеди в основном на царство, вокруг этого. Я чуть-чуть сейчас назвал некоторые пункты, но я думаю, что на будущем, ну и даже в прошлом я уже много говорил о царстве и о Евангелии Царства, но я думаю, это даст нам хотя бы какое-то направление, чтобы мы могли его развить на весь месяц. Ну да, и просто удивительно, что это не первый раз, что мы слышим об этом. И каждый раз, когда мы его слушаем, чувствуется, как далеко мы еще от этой миссии. И наверное, правильно, что церковь постоянно напоминает об этой теме. Хорошо, мы начнем задавать вопросы на земле, но у меня один вопрос по теме. Вот то, что вы говорили. Земля как копия неба, человек как копия Бога. Но у меня такой вопрос. Когда человек рождается, ученые говорят, что он рождается как чистый лист,
хотя у него уже есть сознание, которое будет раскрываться со временем. И как же, даже растя, как же он будет копия Бога, как он будет дублировать небо, когда ему самому сначала надо вообще понять, что такое Бог, что такое небо, вот и так далее. Потому что получается, что если человек родился там в мусульманской стране, в мусульманской семье или в каком-то джунгле, он мог и никогда за жизнь не познавать Бога. И получается, что такой человек никогда не сможет исполнить волю Божию. Как вот быть? Я о себе говорю, мы же не рождаемся готовы, что вот Спаситель пришел, вот человек с неба пришел. Мы рождаемся, и сами иногда даже не понимаем, где мы находимся, пока вот это сознание приходит. Что вы можете на это сказать? Но Бог создал человека так, что человек должен рождаться кем-то. Мамой, папой, а потом расти среди людей, подобных себе. Только, конечно, если это Маугли. Если это не Маугли, которые родились где-то в лесу или среди животных, которые животные растут, тогда он не может таким стать, потому что не было примера. Но Бог создал человека так, чтобы человек сочинял ответственность, через ответственность. И он должен с кем-то спать. И когда он спит с кем-то, это тоже тянет за собой ответственность, что кто-то будет. Ребенок какой-то будет в результате вот этого взаимоотношения между мужчиной и женщиной. И этот человек, ребенок, который растет, даже если его родители неверующие, просто наблюдая и растя вокруг этих родителей и людей, он автоматически учит быть человеком. Мы рождаемся действительно, как вы сказали, чистый лист. То есть только то, что будет заложено, вкладываться в нас, только этим мы можем жить. Но одновременно также заложено в человеке то, что называется совесть. И благодаря совести, даже если люди, которые вокруг нас не живут правильно, вот эта совесть, она напоминает и направляет нас на правильный путь. Мы, конечно, можем проигнорировать это направление и подсказки совести, либо мы можем принимать его. Но когда потом мы становимся более совершеннолетние, когда мы уже не подростки, и даже в возрасте подростки, тогда уже вместе начинает приходить к нам. Почему я здесь? Буду ли я слушать то, что хорошее говорит мне совесть, или не буду слушать? И тогда человек уже может начинать разбираться. Даже если у него не будет возможности слушать Евангелие, потому и написано, что люди, которые не имели возможность слушать Евангелие, что они будут суждены по тому, как они слышали совести, зов и направление совести. Потому что это и есть присутствие и напоминание Духа Бога, который в нас и сопровождает всю жизнь. Спасибо большое. Значит, мы пойдем по нашим вопросам. И первый вопрос очень интересный. Кто такой Бог? Как бы вы определили Бога, вот, если нужно определить его? Бог – это есть сущий. Бог – это тот, который сущий. Бог – это есть совокупность, который поглощает и воплощает во всем. Есть во всем и существует и воплощает все во всем. То есть Бог – это сущий, это тот, который, вот, он есть сущий, который везде сущий, и в нем, и через него, и он во всех сущих является тот сущий, который мы называем сущий. То есть Бог есть совокупность всего живого, совокупность всего существующего. Бог есть совокупность
все существующего. Бог есть полнота, наполняющая все во всем. Бог есть эта полнота, благодаря которой все существует. Он что или он кто? Или он и что, и кто? Он все. И что, и кто. И даже то, что мы не можем задавать. Спасибо. Спасибо. Получается, что Бог еще будет раскрываться, да? Бесконечно. И даже если мы будем жить здесь на земле, миллиарды и миллиарды лет, миллиарды лет, не хватит нам, чтобы его раскрыть. Мы никогда его даже не раскроем до конца. Спасибо. Вопрос. Откуда Бог? Кто создал его вообще? Откуда пришел? Как он взялся? Вот слово «откуда Бог», кто создал его, или откуда он взялся. Вот это все понятие для... Это все понятие человеческое. Это все словосочетание людские. Почему мы хотим всегда знать, кто такой, откуда Бог, откуда он взялся, когда он начал, когда он родился. Потому что мы применяем свое понятие, потому что сам человек откуда-то начался, с какого-то времени начал быть. Из-за того, что мы откуда-то взялись, мы также это понятие накладываем на Бога. Значит, обязательно он тоже должен откуда-то. Это категория разная. Это категория Бога, нету такое понятие, откуда он. Он всегда сущий. Это то же самое, как, допустим, муравей. Если муравей очень... Я говорю, вот муравей идет. Ты поговори со мной, муравей. Скажи что-нибудь, а? Он ничего не скажет, это будет как сумасшествие. Потому что муравей, это у него другое измерение. В его измерении так не происходит, как скажи мне что-то, ответь на вопросы. А ты куда пошел? А что мочишь? Да, это разные измерения. Так же, как с Богом. То есть то, как это муравей далеко от нас, и мы далеко от муравья, это так, вот мы как это муравей перед Богом. Мы как муравей, который... Муравей тоже что-то думает, мы даже не знаем, что он думает. То есть мы слишком маленькие, и мы слишком... Но это откуда Бог, кто он, что он, и так далее. Это такие понятия, которые относятся к человеку, что человек каждый должен родиться откуда-то, и где-то он начал существовать, где-то он жил и так далее. А Бог, он совокупно всего сущего. То есть он больше нашего понимания, поэтому мне кажется, даже если нам скажут, откуда он, мы все равно не поймем, потому что это язык, который мы, наверное, не понимаем. Да. Ну да. Но человек от Бога, да, потому что так смотришь, тоже сложно определить, откуда человек. Максимум, что он родился от папы, от мамы. Но оно же глубже, да, чем что он родился от папы и мамы. Но по поводу человека легче понять, откуда человек, чем Бога. А чтобы понять, откуда человека, проще намного. И как его понять? Нужно посмотреть на все теории и гипотезы, которые существуют. И все гипотезы говорят, одни, самые распространенные гипотезы говорят, Бог создал человека. Но в разных народах, по разные истории о том, как Бог создал человека, но все сводится к тому, что Бог создал человека. Но другой есть гипотез, который, допустим, говорит, что, может быть, человек создан в результате взрыва, или эволюции. Вот, поэтому, если мы будем смотреть гипотезы, которые существуют, выбора мало. Либо человек от Бога, как большинство людей народности считает, либо человек из результата хаоса, какого-то взрыва. Но тогда надо думать, если это результат взрыва, почему дальше нет взрыва больше, который дает обезьяны или больше людей? Нет, то есть это нелогично. Поэтому я думаю, что очень просто понять, что это
Бог создал человека по образу и подобию. По образу и по подобию, и получается, что человек даже не от своих родителей. Просто пришел через родителей. Но родители мало что знают и что могут сказать о возникновении ребенка. Переспали, и дальше. Но человек, вы правильно говорите, нельзя говорить, что идиот произошел от родителей. Родители не есть авторы человека. Родители не есть создатели человека. Родители только инструмент, носителем, наверное. Donate, дарят. Родители только дарят человеку или ребенку тело. Семейные жидкости и яичницы мужчины и женщины, они соединяются не для того, чтобы создать человека, а для того, чтобы предоставить человеку тело или дом, где сам этот человек будет жить. Потому родители и не в курсе, откуда человек берется. И потому родители и не могли создать человека, потому что суть самого человека не из его тела состоит. Суть человека и его личность идет откуда-то вне. Не только родителей, даже вне. Это эмбрион, который превращается в тело человека. Плод. Да. То, что эмбрион становится ребенок, который мы рождаем, это только формирование тела, которое имеет отношение к папе и маме. А сама суть и сущность человека – это дыхание Бога. И это дыхание Бога, когда человек, ребенок, мама и папа, все беременны в сутки, в день. Детей говорят, что сочиняются сколько миллионов каждый секунд, сочиняется, по-моему, я не знаю, какое количество, но есть, просчитано, можно в интернете найти. И скажем, что миллион детей с каждой секунды или сочиняется. Если миллион детей сочиняется, это значит, что в каждый из этих миллион Бог сформировал их уже до прихода их мужа и жены вместе. И этот миллион просто они были распределены в эту секунду. Они уже существовали. Сама суть человека, духовная суть его, сама его суть, они уже жили. Потому написано в Библии, что Он знал нас до сотворения земли, что Он нас определил уже до начала земли, до того, как сочинение. Поэтому, когда зачатие должно произойти, это тот момент, когда мы чувствуем, что Бог уже высвободил. И в этом миллиарды жизней сразу. И кто-то ловит. Папа и мама здесь, беременность здесь ловит это. Но это люди, которые уже были созданы и уже существовали как реальные личности на небеса, которые просто приобретают тело в чреве определенной женщины. Вот что происходит. Поэтому, когда тело теряет свою силу, и тело становится немощное, и тело, мы говорим, умирает, человек не умирает, он просто освобождается от ограничивающего его тела и задерживающего его тело на земле. И тут же, как он пришел изначально в утробу матери, так сейчас он высвобождается в пространстве, в вселенной. И он возвращается тут же, оттуда он был высвобожден на землю изначально. Он покидает землю обратно к этому Богу, который его высвободил и послал сюда изначально. Поэтому понять, откуда человек и суть человека, в принципе, проще понять, потому что мы знаем процесс формирования его тела. Но понять его суть и воссоздать его или определить его судьбу, мы не будем в курсе, мы не в силе, потому что человек намного больше, чем то тело, которое рождается здесь. Да, и этим же занимаются философы, да?
вот, через искусство, через поведение человека и философии. Потом из философии, да, вытекла психология, все стараются понять вот эта непонятная часть человека, потому что они уже поняли, что есть что-то в человеке больше тела. Вот. И вы что-то хотели сказать? Да, я тебе сказал, что не только психологи, но все философы, ученые, науки, да, врачи. вся наука занимается. Хорошо. И мы говорим о человеке, наверное, потому что Бог и человек где-то тесно, да? Человек пришел от Бога. Человек пришел от Бога, поэтому они всегда недалеко друг от друга. И следующий вопрос, посмотрим, либо уже теряет актуальность в силу того, о чем мы уже говорим, или можно поднять его на другом уровне. Такой вопрос. Как доказать существование Бога? Есть ли убедительный аргумент в пользу существования Бога? Потому что иногда бывает, что в адрес верующих говорят, что, может быть, мы просто упражняемся в глупости, что мы верим в Бога, а вдруг его нет, да? А вдруг после жизни на земле, все просто будет, ничего. А мы всю жизнь ограничивали себя, жили по закону Божию. Я даже недавно посмотрела один интервью, где евреи, они не верят в Иисуса, по крайней мере, Мессия еще не пришел. И он говорит, что мы выдумали для себя Иисуса. Речь об Иисусе там идет. Вот. И иногда атеисты нам говорят, что, может быть, мы тоже выдумали для себя Бога. Скажите, есть ли убедительный аргумент в пользу таких верующих, как мы, что Бог существует? Конечно. Если человек хочет быть объективным, и если человек хочет знать правду, очень легко доказать существование Бога. Особенно человек сам. Любой человек, нам Бог доказывает себя каждый день. Например, если мы умираем, если вы верите в смерть, что люди умирают, и что вы умрете, это уже признание Бога. А как не верить? Это случается каждую секунду. Поэтому я говорю, если человек хочет быть искренним, объективным, и не просто жить в иллюзии, сам себя обманывать, то есть очевидные факты, которые доказывают существование Бога. Если бы человек не умирал бы, тогда он мог бы бить себя в грудь, что я сам себе хозяин, вот я буду. Но раз ты даже не можешь власть над этим иметь, раз ты даже не можешь определить, что с тобой будет, и буду ли я умирать или не умирать, значит, кто-то есть, ком это в силе, или это в его силе. Да, в чьей руке эта сила. Это в его руке сила. Это сила жизни и смерти в руке Бога. А значит, ты говоришь, Бога не признаешь, кто тогда определяет смерть и жизнь? В чьей руке кто определяет, ты умрешь или будешь жить вечно? Не человек же. Если бы человек бы определял, человек бы уже решил, значит, кто-то ответственный за это. А если кто ответственный за это, тогда надо верить тому, кто говорит, что это он ответственный. Я жизнь и смерть, я есть жизнь. И он говорит, что дано человеку отдашь жить, и потом смерть. Кто это говорит? Бог говорит. Значит, Бог, который заявляет, что это он хозяин жизни и смерти, определяет в его руках, значит, только он определяет до сих пор, пока это не нарушил. Это первый факт. Это очень элементарный и простое убеждение, что если вы способны умереть, почему вы не можете остановить, если вы такой крутой? Ты такой крутой, ты такой умный, ты такой ученый. Ну, а тебе это то, что касается тебя, это школьный вопрос. Это к тебе непосредственно имеет отношение, чтобы не умереть. Вот а тебе сам для себя реши этот вопрос, а? С этого начни, прежде чем будешь задавать Богу вопросы.
Это во-первых. То есть это мое первое доказательство человеку. Второе доказательство человеку, который говорит, что Бога нет. Я могу ему сказать также, что помимо смерти, которая будет в конце его жизни, есть другая смерть, которая напоминает ему, которую Бог использует каждый день, чтобы убеждать его и достучиться до него, что я здесь рядом, ты никто, я правлю своей жизнью, и ты, you at my mercy, ты от меня полностью зависим. Ты вообще, ты Я одолжение делаю. я тебя делаю одолжение каждый день. Одолжение тебя делаю. То есть и в чем это одолжение, которое напоминает о Боге каждому человеку в день. Это одолжение, это реально сна. Сна. Вы когда-то спали, типа, как вы родились, а? Постоянно спим. И вы просыпаетесь, да, после того, как вы спите. Вот в это время, когда вы спите, вы кто в это время? Какая сила в это время есть у вас, чтобы что-то определить или понять, или вообще понять? Когда вы спите. Глубокое сне. Что тогда могло с вами случиться или нет? Кто определяет в это время? А в это время Бог спит, когда вы спите. Или только вы спите. Когда вы спите, вы можете тогда Богу задавать вопросы. Мол, кто ты, докажи мне. Вы вообще ноль. И это еще одно доказательство, что Бог использует в отношении к нам каждый день, что мы ноль. Сон обыкновенный. Следующее. Относительно сна также. Вы вправе, или есть ли у вас сила, в силе ли вы определить и решить, проснетесь ли вы завтра или нет? Или послезавтра? Это насколько мы с вами мелкие. Другое это решает, не вы. Вот тот, кто это решает, и есть Бог. Это минимальное. Доказательство. Могу даже. Это то, что касается вас непосредственно каждый день. Спасибо большое. Это очень отрезвляюще. И я думаю, что нам, верующим, чаще надо слушать это, потому что наш мир становится более агностический, низко, немножко смотрят на верующих, те, которые ходят в церковь, и думают, что мы не умны, что мы не наслаждаемся. И поэтому такие ободрения нам нужны, что есть Бог, и Он будет. А следующий вопрос. Мы уже установили, что есть Бог. Как его зовут? У него имя есть? Бог есть любовь, прежде всего. Я думаю, что если мы хотим определение дать ему, я думаю, это имя более подходящее для Бога есть любовь. Но в разных языках, на разных языках и в разных народах есть разное имя для него. Но я бы сказал, что имя его любовь для меня. Okay. Спасибо. Также в Библии, да, вот, есть много имен для Бога. Очень популярно в христианском окружении. Иегова Ниси, Иегова Рафа, Эл-Шадай. Вот, и длинный список имен Бога. И кроме дополнительных, да, которые мы даем ему. А скажите, что должны, да, эти имена Бога, что они должны нам передавать? Почему у Бога много имен? И вот эти, что имя Бога, что означает, что Он нам передает или должен передавать? Имена Бога раскрывают суть Бога. Мы говорим об имени, имена Бога, потому что мы ищем способы, как его описать. Точно таким же образом, как разные имена Бога показывают на разные качества Бога. Допустим, если вы слышите, кто-то скажет, пастор Сандей Аделаджа,
вы тут же знаете, вы представляете себе определенную личность. Это он. Sunday Adelaja – это не Иван Иванович. Совсем разные. Но если я скажу босс Adelaja, другие тоже представляют себя другое. Таким же образом, каждое имя Бога имеет четкое представление определенной характеристики и качества Бога. Открывают нам определенные грани божества, его именно. Хорошо. Следующий вопрос, я думаю, что терял уже актуальность. Создали человек идею Бога? Вот, или вы еще хотите что-то добавить? Создал ли человек идею Бога? То есть это фантазия человека, да? Или ему же надо, человек всегда ищет кого-то сильного, что-то больше него приблизительно, или то, о чем я уже говорю, что выдумали себе Бога. Типа людям нужно Бога, вот выдумали себе Бога. Ну, это есть подтверждение тому, что да, в исторических контексте развития человечества есть очень много выдумки о Боге. И люди выдумывали для себя разные формы Бога. Некоторые даже поклонялись Солнцу, Луне, деревья, каким-то воду и так далее. Потому что они искали формы, которые могло бы для них описать личность Бога. Но это как раз для меня и есть доказательство, эти все выдумки, и есть доказательство, что есть Бог. Потому что люди это на уровне подсознания понимали, что где-то должен быть Бог, который вечный. Потому они его и искали, как могли. Потому Иисус и пришел на землю, чтобы раскрыть себя и показать себя людям, что не ищите туда-сюда. Вот воплощение Бога в человеке, через который вы можете... Вы ищете воплощение, вот он вам. Спасибо. А следующее, каковы атрибуты Бога, то есть качества Бога? Некоторые из них можете назвать? Ну, его качества известны. Они есть в святых книгах, особенно в Библии. Бог описывается прежде всего как любовь и правильное описание. Бог описывается как милующий Бог, милость. Бог описывается как долготерпеливый Бог. Бог описывается как Бог прощающий. Бог описывается как доброжелательный Бог. Бог описывается как добрый Бог. Бог описывается как добродушный Бог. Бог описывается как великий Бог. Бог описывается как всеобъемлющий Бог. Бог описывается как всесущий Бог. Бог описывается как всесильный Бог. Можно так продолжить и продолжить. И так же, как святой, всемогущий. Да, вот. И скажите, какие из этих атрибутов передаются и какие не передаются? То есть передаются людям, передаются верующим Ему. Допустим, если Бог любовь, передает ли нам качество любовь? А если Бог вездесущий, передает ли нам эти атрибуты? Какие из его атрибуты? Передается кем? Богом или людьми? Кому передается? Конечно, Богом. Кем? Богом. Кто передает? Передает ли, какие из Божьих атрибуты Он передает людям, и какие Он не передает. Вот. Мы говорим, что Бог святой. А может ли человек стать святым? Мы говорим, что Бог милующим. Может ли человек стать милующим? Мы говорим, что Бог все знающий. Передает ли Бог, допустим, такой атрибут? Какие Он передает? На какие атрибуты Божьи мы можем рассчитываться, а каких эксклюзивно для Него? Ну, я бы не сказал, что Бог что-то передает. Бог есть сущий. Он есть кем Он есть. Я есть. Он есть то, кто Он есть. И открывает себя нам через Библию, через Новый Завет, Ветхий Завет,
через людей, какой он есть. Вот я такой. И этим самым он нам говорит, что вот я доступен вам. Вот я. Берите, что хотите. То есть мы в силе брать, подражать, учиться, уподобиться к Ему во всем, что открыт нам. И написано, что то, что открыто нам, принадлежит нам и детям нашим. А то, что нам не открыто, принадлежит только Богу. Есть, конечно, некоторые свойства Бога, которые, естественно, будет тяжело нам подражать или нам иметь. Допустим, все вечные. Мы знаем, что мы здесь на земле не можем быть. Или все могущие. Тоже не можем быть. То есть это естественные вещи, которые видно, что тяжело человеку быть таким. Но во всех остальных, где человек может, если написано, что Бог святой, это мы к этому стремимся быть таким же святой. Но не значит, что мы будем абсолютно святой, как Он. Если написано, что Бог любовь, то же самое. Мы будем стремиться к тому, чтобы любить и быть любящим, как Он. Но абсолютно любви, как Он, не можем быть. Также, если мы говорим, Бог есть всемогущий, мы тоже будем стараться подражать Его и могущество Его. Но всемогущий абсолютно, как Он, не можем быть тоже. Спасибо. Следующий вопрос. Можно ли доказать монотеизм? Монотеизм – это доктрина, которая говорит о том, что один только Бог есть. Есть другая точка зрения, которая которая проповедовалась особенно до христианства и до Авраама, до иудаизма, который политеизм, который проповедует или исповедует то, что много божества, много богов, но это тоже есть то, что называется языческие. Языческие веры, языческие религии, они как раз исповедовали разные, потому что не было порядка, не было единой системы ценностей, которая ведет к одному Богу. Не было Христа, не было единого Бога, куда ориентира не было. Поэтому каждый народ, где он находился, находил для себя, что ближе для него, как в форме Бога. Поэтому вот каждый много было политеистов. Когда Бог явился человеку, сначала через евреев, они первые, кто исповедовали монотеизм, что единый Бог. А потом после евреев, через Иисуса Христа, единый Бог являлся всем народам. И после этого ислам пришел. И эти три основные религии, которые исповедуют монотеизм, три религии основные. Но в этих три религии основном есть 98% всей планеты в этом вере, каким-то образом в этом вере, может 95%. То есть почти вся Земля уже верит в монотеизм. Спасибо. Следующий вопрос. Если Бог суше, и везде суше, Он есть совокупность всего существа, всего созданного, видимого, невидимого. Скажите, создал ли Бог зло? Зло нет, не Бог создал зло. Бог создал добро, но при этом Бог также дал человеку вот зло вообще-то это то, что творит человек. Добро это тоже то, что творит человек. Если мы говорим о том, что Бог из них создал, создал ли Он и зло, и добро? То нет. Бог создал добро, но Бог также создал сатану. Но Он его создал не как сатану, который мы его знаем сегодня, не как дьявол. Он его создал как ангел светлого и чистого. Но совратился он, дьявол совратился, сатана совратился, будучи в службе у Бога еще.
И когда совратился зло вошло в него, или зло обнаружилось в нем, и тогда Бог вынужден его извергать и выгнать его с неба. И через дьявола, сатану, зло и появилось на земле. Но изначально зла не было здесь, изначально Бог не создал зло. Это кто-то, который совратился, который превратился в зло, был тоже создан Богом, но он был создан добрым. Таким же образом сегодня Бог создал зло, Бог создал добро, и повелевает нам выбирать добро. Но раз Он создал нас добро, Он создал нас свобода воли, но человек свободной воли, несмотря на то, что Он нас создал добрыми и повелевает нам выбрать добро, мы все еще имеем выбор. Послушаться то, что нам говорит, делать добро, выбрать добро, или наоборот выбрать другое. Поэтому не Бог создал зло. Зло исходит от дьявола. Спасибо. Вы знаете, есть один из укоров, да, против христианства. Это то, что наш Бог жестокий, у него в руках много крови. В истории детей Израилевых он разрешал их войною выступить против народов, забрал их землей, что типа уничтожать и убивать детей. А мы говорим, что Бог любовь, мы говорим, что Он не создал зло. А что это было? Окей. Был действительно в истории Израилевой и в священных писаниях христиан есть такие примеры, когда сам Бог повелевает своих детей идти и уничтожать и убивать чужих народов. Причем он даже повелевал уничтожить из старцев и младенцев, и чтобы не было вообще остаток. Полностью уничтожить народ, чтобы ничего не осталось. Уничтожить народ, да, чтобы ничего не осталось. Вот это есть. Что это? Это разве не кровь? Это разве не кровожадный Бог? Похоже на это, но это не совсем так. Это разве не отвергает ту доктрину, которую мы говорим, что Бог – любовь? Разве это есть любовь? Да, это есть любовь. И давайте я сначала вам приведу пример, на что это похоже, чтобы потом объяснить, чтобы было понятно, когда я буду объяснить, что уничтожение и убийство младенцев и детей и целый народ, что это любовь. Давайте представим для себя, что у человека есть рак. Допустим, у меня рак. Рак, допустим, груди, или рак почки, или рак еще что-то. И я иду в больницу, и мне предлагают операцию. Но в этой операции, может быть, это рак ноги, допустим, надо будет отрезать ногу, одну, или отрезать почку, одну, и выбросить. Вопрос у меня к вам такой. В то время, когда они или грудь будут резать, в то время, когда режут, когда врач режет или хирург режет это орган тела, то ли это ногу, то ли это почку, то ли это грудь, будет ли кровь? Будет кровь. Будет ли что-то уничтожено? Потому что отрезанная нога будет уничтожена. Отрезанная часть груди будет уничтожена. Отрезанная почка будет уничтожена. Будет ли такое или нет? Да, будет. Теперь поставьте себе такое же представление человеческой истории, человеческого развития. Вот как тело, так и человечество вообще, так и земля. И где-то на земле есть где-то, где растет рак.
И это раковый опухоль рано или поздно может заразить все тело и привести не только к локальному уничтожению какого-то органа тела, но к уничтожению всего человечества. Поэтому Бог, зная, какая опасность предстоит и что к чему может привести вот то, чем занимаются вот эти люди, которые нужно было уничтожать, допускает это. Допустим, когда когда Бог говорил уничтожать амалакитяне, допустим, да, там написано, что в этом народе они запускали свои детей через, они сжигали детей своих. Они только зла делают, практиковали, что запускать детей и приносить детей в жертву, это только одно из маленьких из того, что они делали. Люди кушали каннибализм. Это, да, каннибализм. Люди уничтожали и убивали и кушали людей. И были уже до такой степени распространено практики и того, что люди делали, что нельзя было ничего оставить живым. Если бы оставили живым, это тоже самое как метастаза. Чуть-чуть даже оставить, мы говорим, это дитё же, да, это дитё, но если его оставить, это метастаз, оно все равно потом порождает и все тело. Тогда мы говорим, но что же дети же невиновные. В том-то есть любовь и мудрость Бога. Потому что в Библии написано, что всякие дети Бог говорит, пускайте их ко мне. Даже если эти дети умерли или были уничтожены, а Бог сразу их берет к себе. Они спасаются автоматически. Они не принимают суд и осуждение, которые взрослые получают. Так что таким образом Бог спасает эти дети. Но если бы они выросли до определенного возраста. Да, до зрелого возраста, и они не грех это был бы на них. А так, это они умерли во время маленькими, это грех минует их, и Бог их принимает. Так что, и таким же образом, и благодаря этому, этой крови, о которой мы говорим, уничтожение, о котором мы говорим, все человечество теперь сохранено и живы. Теперь мы живы, сохранены благодаря этой жертве, но при этом мы теперь задаем Богу вопрос, упреки Богу, который сохранил нас жизнь. Благодаря вот это. Это действие для нас, чтобы другие могли, все человечество могло оставаться жить. Точно так же, как после рака, операции рака, человек продолжает жить. Да, что-то было потеряно, но сама жизнь сохранена. Да, спасибо. И я еще хочу сказать, что обычно такие ситуации, когда есть уничтожение, то, что мы люди спешим называть злом, часто связано с Божьим судом. Вот, когда Бог судит. Это и есть суд, да. Это и есть суд над тем народом, который, да. Ну да, и недавно мы в церкви тоже прочитали книгу Откровений, и там же тоже много судов Божьих. И треть час мира огнем, четверть час мира — эти страшные такие вещи. И даже в одном месте в Откровении написано, что старцы поклонялись Богу за его суды, потому что они понимают, что Бог ждал долго, и что если Бог уже допускает такие вещи, значит, уже пришло время. А так, в сути, Бог долготерпеливый, Он любящий. Но понимаете, когда люди ищут компромат, когда люди ищут за что цеплять, конечно, они говорят только однобоко, вот, не говоря полностью. Ну что, пастор, у нас еще очень много вопросов. Я могу добавить еще к этому. Давайте. Вы сказали о суде и о том, что это суд. Но я еще приведу более понятные, что где Бог, когда зло происходит, где Бог, когда смерть у детей, у народов.
Вот, допустим, самое близкое, самое недавнее такое событие можно назвать Вторая мировая война или Великая Отечественная война. Зачем Бог допустил такие вещи? Более 40 миллионов людей были уничтожены, в том числе и евреи, которые Бог называет своим народом. Потом очень много миллионов советских людей погибли в это самое. Где Бог был в это время? И немцы тоже погибли много. Где был Бог? И европейцы погибли в это время. И я скажу то же самое, как я сказал по поводу этой операции. А почему тогда надо было погибнуть простой народ в таком количестве, миллионы? А потому что это своего рода суда тоже. И суд не просто приходит на Сталина или на Гитлера, но суд приходит на народ, который выбрал их, и который терпел их, который обожествлял их. Суд приходит на тех людей, которые поклоняли этим лидерам. Нельзя, чтобы немцы выбрали Гитлера, и чтобы Гитлер творил столько зла, и чтобы сейчас этого суда не легло на народа. Нельзя, чтобы советский народ терпел и даже пели воспевание, торжество и поклоняли Сталину и партии, чтобы при этом суда не было, чтобы суд был только на Сталина, чтобы суда не было над народом, который его обожествляли. Но благодаря, это суд приходит не от Бога непосредственно, но руками этих же людей, которые мы шествовали и божествовали. Но благодаря этим потерям осмысление не только приходит к этому народу, но осмысление приходит к всему человечеству. Если бы не было Второй мировой войны, поверьте мне, войн была бы больше на земле. Но благодаря Первой мировой войне, Второй мировой войне дошло до человечества, что Третья мировая война будет уничтожение всего земли, потому что люди помнят. И все, кто потерял, кто пережил трагедию этих войн, теперь считают об этом и вспоминают. То есть это не только суд за то, что было, произошло, но это еще и жизнь, спасение, избежание, что могло бы быть. Точно так же, как рак, после операции и после отрезания какого-то органа, это предотвращение смерти. И благодаря тому, что отрезано это, теперь жизнь этому пациенту не угрожает. Также жизнь Земля бы угрожала больше смерти, если бы не были допущены эти трагедии. То есть больше жизни сохранено и имеет шанс дальше существовать намного больше, чем те, которые были удалены или допущены к смерти. Точно так же, как тело. Да, грудь удалена, но то, что осталось в теле, намного больше и стоит того, чтобы жило, чем то, что было убрано. Так же самое Второй мировой войны. Да, большая трагедия, много было потеряно и жизнь, и кровь, и так далее. Но благодаря этому 7 миллиардов людей на Земле могли жить до сих пор. Хорошо. Скажите, как бы вы оценили ситуацию, если пастор, священник или политический лидер скажет, что нужно забрать землю другого человека, все нужно взять оружие. У нас есть современный case study Украина с Россией. Вот. Призываем ли мы людям там начинать убивать россияне или россияне убивать украинцев? Как в современном мире сейчас? Не понял вопрос. Вот, вы говорили, да, как Бог сказал, убивать американ, да, люди, которые Содом, Гоморра, Бог их судил,
Да. Как соотносить это к современному миру? Вот. Если какой-то народ в соседней селе, да, или в соседней стране тоже приносит ребенка на жертву, делает что-то, которое я явно знаю, что это не от Бога, я тоже могу ли взять оружие, вот, идти уничтожать этот народ? То есть давно, да, Бог четко давал повелевание: идите и никого в живых. Вот. В определенных делах, да, можно сказать, что политика России, да, уронила, да, украинцев. А что украинцев делать? Как вот, относиться вот, к тлеющей войне? И призываем ли мы людям взять оружие и начинать убивать Россию? Во-первых, нельзя это, то, что происходит с Украиной и Россией, нельзя это сравнить с тем, то, что с амаликитянами и те, которые народов, которые Бог уничтожал в Библии. Те народы, которые Бог уничтожал в Библии, Бог знает, когда чаша народа или чаша зло переполнена. Это зло Бог уничтожает на самом деле, не народ, зло. И Бог знает, какое время это, вот этим народом они жили тысячелетиями и творили это зло. Бог такой долготерпеливый. Он терпел, и когда чаша приходит, но чаша зла наполнена, Бог знает, как поднимать более сильного народа. Бог обычно использует более мощного народа, чтобы наказать зло другого народа. И если, допустим, время какое-то, если Россия, допустим, делает что-то, которое Бог видит это как зло, Бог найдет способ, как более сильных народов или всех содружества, многих более мощных народов, чем Россия, Бог потом их будет использовать, чтобы наказать Россию. И даже то, что сейчас происходит, санкции, которые влияют на Россию, народ России тоже терпят урон от этого, потому что они не могут их везде гонят и так далее. То есть, ну, почему не только Путин наказывается, получается, и народ тоже наказывается, потому что народ тоже терпит и выбирает диктатора. И если в этом случае, тогда Бог находит способ, как наказывать. Может быть, не видит войны и оружие уничтожать, а вот такими экономическими даже способами. Теперь, что касается Украины, поднимать ли нам оружие против России, чтобы уничтожать или убивать русских и так далее? Этого не стоит делать. Почему? Если мы как только что мы это начинаем делать, для меня это доказательство, что это не Бог это делает. Бог всегда поднимает более сильных народов, чтобы делать такой суд. А если мы это делаем, мы только получим больше. То есть мы будем, как мы говорим, то есть мы с маленькой силой будем противостоять против гигантов. Да, противостоять более сильной силой. И нам мало не покажется. Это будет бессмысленно, потому что мы будем уничтожены. Но, то есть, как это сказать, то есть наша сила не остановит это зло. Бог всегда рассчитывает так, чтобы была сила, которая остановит зло. А если наоборот мы будем идти против той силы, которую мы не способны останавливать, оно раздавит нас. И Бога не виновны за это. Когда Божье время приходит, Он находит силы, которые они не раздавят. А, допустим, если мы говорим, мы возьмем оружие, мы будем воевать, хорошо, мы это будем воевать, но это не значит, что мы победим. Да. Потому что только с более сильной силой Бог обычно использует, чтобы наказывать злодея. Спасибо. Пастор, как я сказала... Тогда вопрос возникнет, что тогда нам делать украинцы? Просто ждать? Просто смотреть? Смотреть, ничего не делать. Нет. Нам надо делать все то, что нужно делать, как вооруженные силы. Нам надо поддержать вооруженные силы Украины, быть в готовности. И политики должны тоже делать то, что они должны делать. Планы того, чтобы международное, это самое, то, как сейчас делается. Но, поддержка. Да, но мы должны быть готовы обороняться, не нападать. То есть мы должны быть выступить в позиции обороны. И просто быть готовы для обороны.
делать все то, что мы можем делать. для обороны, и чтобы избежать войны. Да. Спасибо, пастор. Как я вам сказала, что Много вопросов. дуже багато, очень много вопросов. Я не знаю, как вы себя чувствуете, сколько вы еще можете идти. Нет, это уже все. Не потому, что я себя чувствую или не чувствую, но я просто буду по времени. По регламенту уже все. Серьезно? Точно? Если хотите, можно продолжить. На право жены нет, пастор. Я вас уважаю. Ваши, Не меня. я имею в виду ваше мнение. Это не я написал расписание. Не я писал. Это мне дали такой. Я написала. Wow. Но есть вопросы живые с комментариями. По-моему, давай их. Первый вопрос. Почему Бог создал землю, если уже есть небо? Это, наверное, из проповеди, когда вы говорили, что земля, копия неба, еще что-то. И вот 8-летний ребенок, пытаюсь, хороший суть вопросов. Ну ладно, уже есть земля, зачем Бог, уже есть небо, все там классно. Зачем Богу это земля? Отлично. Это если ребенок задал этот вопрос. 8 лет. Я сейчас, ребенок, может быть, вы найдете сейчас. Не надо. Я уже понял. Если это 8-летний или ребенок задает этот вопрос, отличный вопрос для ребенка. Это то же самое, дорогой мой, что зачем папе и маме рожать тебя, если папа и мама уже есть? Папа и мама уже есть, хватит. А тебя-то зачем рожать? То же самое. Потому что если папа и мама не будут рожать тебя не было бы. Они бы остались вдвоем. Так же с Богом. Бог есть любовь. Любовь очень делится. То, что у него есть. И очень его делить, и себя, и размножить себя больше и больше. Так же самое. Бог очень делится. И поэтому он создал землю, людей в своем образе, чтобы он мог общение и любовь делиться с нами. Так же, как папа и мама. Папа и мама рожают детей, чтобы делиться с ними жизнью и любовью. То есть это как не то, что последствия, но это то, что получилось от любви. Да? Плод любви. Да, плод любви. Земля – это плод Божьей любви. Еще один вопрос из комментариев от Вячеслава Стец. Не надо назвать фамилию, потому что человек не хочет. Хорошо. Скажите, как можно познать Бога? Пастор, скажите, как можно познать Бога? Нам сейчас, живущие, намного проще познать Бога, чем тысячелетия назад. Сейчас у нас есть образ Бога в лице Иисуса Христа. Если мы будем изучать Христа, познавать Христа, познавая Христа, мы познаем Бога. Также у нас есть Библия. Когда мы читаем Библию, надо себе задавать вопросы, какие эти качества Божьи, которые я вижу в эти библейские истории. И мы берем и подражаем эти качества, и характеристики, которые мы читаем из Библии. Все то, что Библия дана нам для познания Бога. Христа дан нам для познания Бога. А также верующие вокруг нас, которые подражают и живут жизнью образцовой, Христовой и библейской, тоже есть средства для нас, для познания Бога. Да, но на этом мы закончим с вопросами. Хочу вас благодарить. Вопросы, как говорится, были нелегкие. И то, что вы смогли на них отвечать и дать понятные ответы, говорится о сильной мыслительных процессах, говорит о глубокой опыте по этой теме. Вот. Поэтому спасибо вам большое, потому что они все могут так убедительно со всех сторон дать понятный, такой поднимающий ответ на эти вопросы. Спасибо вам большое. А мы идем дальше. У нас сейчас будет хлебопреломление. Это первое хлебопреломление в этом году. И мы просим, чтобы пастор выше есть, да.
да, Вы да. сами? Ну да, мы просим, хорошо, у нас будет преломление, но до того, как мы вас опустим, мы помолимся за вас, да, мы помолимся за вас, и тогда я проведу, да, хлебопреломление, да, да. Церковь, давайте мы все вместе помолимся. Давайте мы все вместе помолимся за нашего старшего пастора. И Бог через него много делает для нас. И я думаю, что для нас должна быть честь, когда мы можем хоть чуть-чуть отдавать обратно. Давайте помолимся за исполнение воли Божией в его жизни. Давайте помолимся за свободу от уголовных дел. Давайте будем молиться за реализацию много проектов и будем молиться за осуществление воли Божией в его жизни, в его будущем. Господь, во имя Иисуса Христа, спасибо Тебе за Твоего Сына, спасибо Тебе за пастора Сандей, кого Ты сам нашел, поднял. Спасибо Тебе, что через него и в нем Ты показал такие знаки, такие чудеса, такие знамения, дабы познали, что Ты есть Бог, и кроме Тебя нет другого. Господи, я благодарю Тебя, что до сего места, до сего дня Ты довел его. И мы как церковь молимся за него, Боже мой, за осуществление Твоей совершенной воли в его жизни. Мы молимся, чтобы Ты провел Твой суд в его жизни, Твой суд в жизни тех, которые сопротивляют видение Божие в его жизни, в суд разным ситуациям, которые мешают то, что Ты хочешь делать в его жизни. Мы отдаем его в Твоих руках, Господь. Мы просим, чтобы Ты вырулил все, выстроил все в его жизни, Господь. Мы просим, Боже мой, чтобы как Ты дал Саре, как Ты дал Аврааму смех через Исаака, чтобы Ты дал ему смех, чтобы Ты дал ему радость, чтобы Ты дал ему огромное свидетельство. Молимся, чтобы слава последнего храма, его жизни, его служения, его планы были больше, чем прежние. И больше всего, Господи, мы просим, чтобы пастор всегда был в Твоей воле, чтобы Ты ограждал его от всего, что может увести его от Твоей воли. Пусть пастор всегда будет жить в Твоей воле и будет всегда осуществлять Твоей воле. Любим Тебя и доверяем Тебе за нашего пастора. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Спасибо, с Новым годом. Мы вас опускаем. Пусть Бог благословляет вас. Спасибо. Да, с миром Божиим.